Костер потух. Костер потух. Костер потух. Ужас. Я о нем не подумал. Я сложил в углу запас дров. Куча дров на вечер есть. Потом я решил, что нужно осмотреть место, на котором я собираюсь построить дом. Но подумал, Эд, будь ты сейчас в Англии, ты бы устраивал перерывы в течение дня. Теперь чайник греется. Сделаю перерыв. Такая жара. Я переделал кучу дел. Лучше побалую себя чашечкой чая. Да?